Дарина, привет! Привет. Меня зовут Алексей, друзья, с нами в гостях Дарина. А как оказалось при, при встрече, что ты с Розой Мари, она твоя наставница, да, это, общем, да, да, вы используете один из инструментов, это делать beauty pranche, да. украшать нашу мужскую жизнь, то есть давать женщину энергию, силу, вдохновение, реализацию и так далее, да, то есть... И, как оказалось, beauty бранчи которые вы организовываете, весьма эффективные. Да. Я был шокирован, друзья, о том, что результативность бьюти-бранча 100 из 100. Да. Это что-то просто вау. И, пожалуйста, поделись, может быть, какой-то схемой можете прямо вот рисовать, вот здесь показывать. Хорошо. То есть момент приглашения человека, как происходит его приход туда, какой ты рекомендуешь оформить или найти кафе, то есть твои рекомендации по локализации. Да, какой выход оттуда, какой сбор э, обратной связи и как происходит покупка Супер. продукта и привлечение человека приглашение в, хотя бы в потребление продукции. Угу. Давай. сколько ну, ты бьюти бранчей провела уже? Мы эти. уже провели успешных, я прям скажу, которые вот эти начали 100 из 100, мы уже провели 4 бранча. Конечно, нас вдохновили бранчи, когда мы побывали на Еврофоруме. София, мы решили, что вот мы приезжаем, все, мы делаем бьюти-бранчи, потому что мы слышали от лидеров, что нужно собирать людей. Ну, всем известно, что люди идут на людей, на вот эту энергию. Конечно. Инстаграм, соцсети — это безупречно, классно, круто, не упускайте эту возможность. Но в инстаграмах очень огромная конкуренция. Вы можете сами представить, вы заходите в инстаграм, я не знаю, как вы, я вот так листаю, пока мне что-то не зацепит. Поэтому нужно быть в Инстаграме, выделяться очень сильно. Именно поэтому много информации, которую мы даем по кораллу, по бизнесу, личной жизни, она пропускается. И люди упускают вот эту возможность услышать ценную информацию. Времени нет ни у кого, смотреть эти соцсети. Поэтому мы решили с моей командой, главное это в команде делать, это очень удобно, э серию Бранчи. Мы сначала сделали, там, решили сделать его как бьюти-бранч, пригласили на презентацию коллагена, пригласили в офис. Да, это классно, но мы решили сделать это в неформальной обстановке, то есть чтобы это не было конкретно офис, где там много продукции, чтобы это не давило на человека, который вообще не знает, что такое коралл, что такое здоровье и что такое сетевая компания. Меня более... пошли под... меня пришли подписывать. Да, да. да то есть. есть люди многие боятся вот этого слова сетевая компания. А все сейчас меня, при... меня при... приведут, не выпустят, потому что мне надо что-то купить. Именно поэтому после первого нашего бранча мы решили. Делать их как женские комьюнити. Не звать конкретно на Coral Club, а звать на женское комьюнити и на вот эту женскую энергетику. Где мы сразу людям говорили, что мы будем разговаривать про Coral Club, что мы будем говорить про здоровье, про саморазвитие, про успешный бизнес, свободный бизнес сетевой компании. Ну и, конечно же, звать определенных гостей. Я сейчас расскажу, как мы вообще делаем врач Первая наша... Секунда. Запись идет. Да? Я потом смонтирую. Да, я, я, я... я же такая же самая. Да, подрежем сделаем. Итак, э, друзья, схема бранча, схема успешного бранча э, в бьюти-сфере. Да. Первое, что вам нужно, вам нужно понять, какая должна быть структура самого бранча. Вам нужно придумать так, чтобы людей, которые вы пригласили, им было всем интересно. Не всем будет интересно до конца и с самого начала слушать про Coral Club. Как ты узнаешь, что людям интересно? 21 век. Сейчас вот эти все духовные практики, развитие, красота, вот это все сейчас в тренде. Сейчас как не зайдешь, каждый... Вторая девочка, какой-то духовный практик, какой-то наставник. Угу. Правильно? Ну, не знаю. Ты просто не ходишь <с на это. Я сама люблю эти бранчи. У нас в Киеве, я сама с У нас эти бранчи, ну просто, суббота-воскресенье, любой какой хочешь, приходишь. Поэтому это должно быть больше как про развитие тебя. Поэтому мы знали с нашей четкой командой, что у нас будет, кроме презентации Coral Club здоровья отзывы, у нас еще будет какой-то человек. Вообще с кардинально другой сферы. Продолжаем. Да. На бранче спросы есть. Я даже знаю, в Польше проводят очень много бранчей. Наши украиночки, девочки, проводят mm -hmm. даже. Поэтому и на них ходят. Mm -hmm. Потому что э, на них знакомятся, меняются опытом, э, коллаборируются с разных сфер. Поэтому мы решили, что мы будем их проводить в формате э, развития в разных сферах. Поэтому мы с моей командой, с девочками, решили сделать такую структуру. Мы приглашаем красивое заведение. Любят все красиво посидеть, чтобы это было, ну, я бы не хотела говорить, там, модное заведение, чтобы оно было красивой локацией, потому что все девчонки любят пофотографироваться, поснимать контент. Правильно, да? Я сделал фотографию на бранче, не был на бранче. Да, обязательно. Поэтому мы нашли, допустим, у нас в городе Киев, нашли классную локацию чтобы это возможность было доехать всем, чтобы это было удобно. В общем, как бы, я думаю, что сейчас с этим проблем нету. Дальше, что мы э, поняли, нам нужен монет, э, проектор, либо плазменный какой-то телевизор, mm -hmm. где мы э, будем показывать презентацию. Наш первый бранч, э, точнее второй, мы провели без презентации, и было чуть-чуть скучно. Ну, не то, что mm -hmm. скучно, мы говорили про результаты, но все ж любят э, смотреть глазами. Да, да, да. Именно поэтому мы исправили ошибку, мы все учимся на ошибках. Mm -hmm. Мы на следующую презентацию сделали просто 20 слайдов. И сделали эту презентацию по кусочкам. Что такое Coral Club? Какие возможности? Как любой человек, придя с любой сферы, может заработать свои первые денежки? Вы прям там рассказываете? Да. Ага. Э, результаты. Причем, что результаты, чтобы это были ри, разные кейсы, обязательно ваши. Ну, как бы не только других, я знаю, что Coral Club разрешает другие друг да, Конечно. Результаты. И я так понимаю, что результаты в основном из бьюти-сферы, правда? Не обязательно. Вот я могу тебе сказать, я наконец-то начала брать в консультации деток. Я, допустим, у меня есть кейсы там, деток с плохим иммунитетом, с атопическим дерматитом. Я повставляла кейсы деток, допустим, до и после. Mm -hmm. Mm -hmm. Похудение, конечно, это сейчас все хотят хорошо выглядеть. Дерматиты. Часто вот это, ну, как мы, девчонки, любим результаты на коллагене. У нас шикарный коллаген, mm -hmm. действительно, до и после. Видно четко. Угу, угу. Поэтому, как бы, обязательно. Результаты разные кейсы, потому что вы не знаете, кто вам придет. К вам может прийти абсолютно идеальная девушка, без каких-то там изъянов, с прекрасной фигурой, но у нее, может, страдает ребенок, ребенок дерматитом. Например. Например. Или кто-то из родных, знакомых. Или кто-то, да, или да. знакомых. Угу. Все, у нее кейс, кому она может это посоветовать. О, моя монетка, бух, провалилась. Вот, да. понимаешь? Кто-то, допустим, там всю жизнь, у нас был один кейс, пришла женщина, у нее аллергия на ботокс, и она не знает как способ омоложения, mm -hmm. вот она не знает способ как ей омолаживаться, она хорошо выглядит, хочет за собой ухаживать, но у нее есть такая проблема, она увидела результаты по, она видела, конечно, меня, Розу, как бы, mm -hmm. что мы ничего не кололи себе в лицо, mm -hmm. и она увидела еще фотографии, и она говорит, вот, это же мое решение, Прекрасно. Понимаешь? Скажи, пожалуйста, а длительность этого бранча? Вот какая Не больше подел. трех часов. Окей, okay. из этих трех часов сколько выступает, Я так понимаю, какой-то приглашенный специалист? Да. Есть такой, да? Потом сколько идет а, презентация в хорл-клаб? Uh -huh. И, скорее всего, должно быть какое-то еще потом обсуждение, да? да? Там девчонки а, должны а, между и... Да, изначально, смотрите, чтобы ваши люди пришли, Потому что вы же зовете с разных сфер, и многие люди ходят на такие бранчи, чтобы себя самопрезентировать. Мы прежде всего наших гостей, Лекторов? да, вообще гостей, а зовем да. на то, что приходите, на том что вы можете и показать себя. Угу. И когда у нас начинается бранч, мы каждому даем короткий спичи две минуты рассказать о себе. Угу. Это, во-первых, тренирует. В любой сфере рассказать о себе и каждый уже сказа скажет так я там бьюти мастер вот мой инстаграм и так далее каждый про себя говорит и мы уже друг с другом познакомились и они уже сами презентировались они уже для себя так, так обо мне знают это mm -hmm. очень людям нравится mm -hmm, да, на это уходит буквально там 20 минут мы всегда зовем там до 20 девчонок у нас там получается 13-15 по-разному mm -hmm. рассказали Потом выходим. Я с личной историей тоже коротко, не затягивать о том, какой ты прошел путь. Нет, пять минут с какой-то сферы. Это тоже очень важно, потому что все думают, что в Coral Club приходят бизнесмены. Я бывший правоохранитель. Ну, как бы... Да, как бы рассказать немножко о себе, что тут может кто угодно быть и развиваться. И рассказать, почему ты пришел, почему ты любишь продукт и про себя историю коротко. Uh -huh. И потом мы начинаем нашу презентацию, и у нас на презентацию уходит ну, минут 30-35. Uh -huh. Это где мы рассказываем, что такое Coral Club, результаты и коротко о бизнесе. Не говорим о чеках огромных, не говор... мы не говорим о том, что вы придете, начнете по 10 тысяч долларов зарабатывать. Но ну, uh -huh. любой адекватный человек поймет, что чтобы заработать 10 тысяч долларов, нужно ну, попахать. Ну, как в бы, любом не, бизнесе. Есть, конечно, амбициозные люди, но у нас так не получилось пока ну, нет что. Нет у нас нефтяной шахты, да, золотого да. прииска. Да, да, поэтому очень просто. Вот людям очень заходит вот это дополнительный доход. Когда ты остаешься в своей сфере и без стресса, не без увольнения, переходишь плавно, курорт Club. они потом увидят, что можно здесь зарабатывать и кидают mm -hmm. свою работу. Он как только что вышел мастер на сцену, он говорит, я в самолете писала заявление о увольнении. Было такое, да. Или mm -hmm. вторая, я закрыла дверь своего кабинета на ключ mm -hmm. все и больше у него, него вот, не было и, вот, да. и людям вот это заходит, что он может постепенно перейти. Поэтому мы не говорим о крупных, огромных чеках и возможностях, мы говорим первую ступень. 500 баллов, 750 экстра бонус, 1000 баллов, и вы уже дополнительно имеете. Для Украины это нормально от 150 до 500 долларов. Да, как да. дополнительные деньги отложить на школу, там, на отдых, купить себе помаду какую-то лишнюю, понимаете, для девчонок это как бы купить какую-то сумочку. В Украине это 500 дополнительных долларов это неплохо. Конечно. И я вам больше mm -hmm. скажу: 90% людей не зарабатывает дополнительно деньги. Хорошо, у кого-то там, может быть, наследство упало, а ты там сдаешь свою квартиру. Угу. Но именно конкретно без вложений, без каких-то крупных сумм, рискованно кинуть куда-то в бизнес в чей-то и ждать там какие-то дивиденды. Ну, тут такого нет. И человек может спокойно зарабатывать. Возвращаю тебя. Да. Да да, чуть -чуть. да, да, да. Хорошо, окей. Так, идет выступление предложенного эксперта, да. идет презентация, дальше идет общение между девочками скорее всего нет нет мы а нет, а да дальше? мы да. как бы рассказываем про возможности так девчонки да класс класс и мы плавно переходим к тому что мы приглашаем какого-то спикера допустим последний раз у нас была девочка она стилист по украшению. Кстати, я у нее вот эту купила. Секундочку, подожди, а. прям вот мне схема интересна. я материальный да. человек, да? Сначала про coral клаб Да. Потом эксперт да. по какому-то. Да. Теме. А потом я сейчас. Раз... Или, да. Там, да. Почему? Да. Потому что многие могут там прийти на эксперта и уйти. Вот. Понимаешь? А -а. Поэтому мы быстренько рассказываем, на занимая там плюс там очень классно еще, когда ты рассказываешь какие-то кейсы, результаты, кто-то в зале сидит и говорит, вау, у меня же такой был результат, mm -hmm. и мы обсуждаем это. Вот mm -hmm. понять? Вот ты говоришь, спрашиваешь меня, что было после, у нас это происходит во время спичи, потому что многие хотят рассказать, ой, mm -hmm. у меня там, допустим, выставила кейс, там, атопический дерматит, Просто сразу первый месяц, ой, не атопический дерматит, псориаз есть mm -hmm. у меня кейс, первый месяц уже видны результаты на детоксе. И mm -hmm. кто-то, да, у меня же тоже родственник прошел. И мы это обсуждаем, какой у человека mm -hmm. был результат. Вот mm -hmm. понимаешь, это все во время. Mm -hmm. Поэтому у нас нет такого, что мы закончили себе презентацию и начинаем обсуждать. У нас оно как-то органично, хи хи как мы, девчонки, любим вот это хихи, -хи, все там пищат и рассказывают о своих каких-то mm -hmm. впечатлениях. Нет, Хор... четко, что так, мы закончили, переходим туда. Окей, okay. значит, ну все-таки основное ядро – это презентация да. компании, потом обсуждение. Воз... Время, да. Да. обсуждение, давай так, обсуждение медицинского, ну, оздоровительного направления да. или бизнеса Да, и может и бизнес. Может а кто-то такое, Ну, бывало, бывало разное. А как бы было такое, что ой, а сколько мне нужно продать детоксов, чтобы я получил первый кэшбэк? О, ну это прям предметный вопрос. Да, а у нас прям да. в презентации там написано столько-то, столько-то баллов, вот вам просто там, допустим, продали 10 коллагена, у нас часто приходят косметологи. Им, ну, им интересны деньги. Ну, действительно, им интересно деньги. Хорошо, окей. Следующий выступает эксперт. От выступал эксперт. Да а, как сделать так, чтобы этот эксперт не затянул, не затянул людей на себя? Обсуждаем тайминг. Мы обязательно с экспертом нужно обсудить тайминг и что он будет говорить. Мы не просто пригласили, плюс поставил, ушел. Ну, и вы встречаетесь уже на бранче. Нет, вы должны с экспертом, которого вы пригласили, вы должны обсудить, что он будет говорить, чтобы он не наговорил лишнего. Бады не работают все Вот, да, я об этом говорю. У вас должен быть эксперт, ваш, ну, как бы, человек заинтересован, чтобы он вас тоже подсвечивал. Вы же партнеры, грубо говоря. параллельно идущие, да? Да, вот, допустим, у нас был эксперт, она говорит, слушайте, вот давайте вы будете пить бады, чтобы у вас было классное здоровье, так вы сэкономите себе там на одежду, больше потратите угу. денег. Ну вот она классно это все так угу. вот э, говорила. И, ну, это было органично. Хорошо. Обсудите с экспертами тайминг и о чем они будут говорить, чтобы они, как бы лишнего, не наговорили. Окей, эксперт выступил дальше. Да. Дальше, после того, как эксперт выступил, у нас э, мы пробуем продукт. О, пробуйте продукт. Какой? Да. Липостик. Основные липостик липостик да. Мы еще бываем там протеинчики. Мы делаем, я сейчас расскажу. Вот мы там попробовали липостиг, потому что, опять же, у нас основная масса. У нас вообще он и называется женский бранч. Mm -hmm. Да, мы как бы все девочки любят похудеть. липостик это такой прикольный вкусненький продукт, винишка напоминает. И мы там даже так чокаемся вместо mm -hmm. вина, так знаете, как бы за здоровье. Mm -hmm. Mm -hmm. Поэтому мы э Пробуем продукт, мы рассказываем, что у нас есть слепостик. Это топ-продукт, что он пользуется очень большой популярностью. У нас даже роза, кейс, она была в топ-3 по... Да мы вообще, когда увидели в Польше, да. Оля знает розу, Оля такая, да. так, ну, так, итоги конкурса. Да. Леша, она казахов обставила. Да, и мы, мы всегда говорим, у нас теперь мы говорим, что... Мы с командой Розы сделали топ по продажам липостика, обогнали всех, ну просто, и как бы и рассказываем, почему это такой классный продукт. Девочки right. попробовали, мы в этот момент снимаем, Первые впечатления, как именно вкус, как бы. Кстати, очень классно работают, практически все заказывают потом липостик. А фотографов приглашаете со стороны? Бывает э, такое? У ладно? меня, допустим, вот, у меня будет у нас бранч будет 26 октября, и мне, допустим, мы же выставляем контент. Да. Мне уже написал видеомейкер, можно по бартеру к вам прийти и поснимать вас. Сами придутся. Да, я ему выставила условия э, снять ролик конкретно, чтобы общий какой-то, чтобы поснимали нас отдельно кусочками, чтобы мы могли сами потом mm -hmm. себе yeah. контент делать. И я этого видеомейкера попросила, чтобы когда у нас не будет времени, будем общаться с гостями, чтобы тех, кто уходил, снимать отзыв. Угу, вот, угу. допустим, человек уходит, чтобы это было на ее ответственность, чтобы он поймала человека, стой, расскажи впечатление о бранче. Хорошо, окей. Люди попробовали ли пастик? Да. Дальше. Да. И вот у нас, в принципе, мы попробовали постиг. все рассказали свои впечатления, вкусовые качества, и мы э, закрепляем это все, э, все мероприятие чтобы у людей отложилось, мы делаем маленький интерактив. У нас есть подарочки, там, протеинчики, батончики наши. Мы задаем вопрос, там, сколько лет компании, что такое концепция здоровья? А, чтобы люди, да. Да, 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 чтобы людям отложилось, чтобы э э э там человек, э э э э там девушка пришла с бранчи, такая, так, я услышала про концепцию здоровья, надо пройти то, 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 допустим, М -м -м. и как бы и больше скажу, что многие запоминают, допустим, какая М -м -м. там программа последняя, что делает, э допустим, сколько лет компании, сколько стран, ну то есть маленькие а такие вопросы просто, чтобы оно им отложилось. Из-за этого мы им даем еще дополнительно М -м -м. призы. Хорошо. Мне прямо. Аж... Ты же понимаешь, к чему я веду? Да. Дальше. На, в принципе, как бы, если мы видим, что люди уже подходят регистри... регистрироваться, я вам сразу скажу: на ходу лучше зарегистрировать быстро человека. Угу. Давай И... так, а в своей презентации про, корал... про возможности Курок Club, когда вы рассказываете про липости, звучит цена? Нет. У вас все такие богатые клиентки. Они, нет, я не говорю, он не дорогой, не, дорого, не деш... Для кого-то дорогой, для кого-то дешевый. По-разному бывает, да? А, вот она приобретает то есть идет регистрация. Там же приобретение продукта? Не обязательно, нет. Мы как бы, по человеку я не знаю, вот как-то видно, он все, он, мы выходим с бранча, человек подходит, так регистрирует, где там что нужно купить. И обязательно взять у человека какой-то контакт, и можно уже на месте договориться, когда вы с ним сделаете какой-то созвон, консультацию. Ну вы, наверное, и так перед бранчем телеграм-группу делаете? Нет, мы делаем через... после. А просто знать, кто, кто пришел. Да, мы как бы, потому что Роза там своих зовет, у нас еще Настя есть своих зовет, ага. я своих зову. Да, и да, да. как бы мы конкретно не знаем, кто мы примерно рассказываем, на какие точки нужно надавить больше, рассказать на бранче, потому mm. что приходит косметолог, или, допустим, приходят сетевики из другой компании. А, да. И мы такие знаем, какие там у косяки у этой компании, и мы можем так аккуратно, деликатно, этично сказать, что почему у нас хорошо, почему к нам с компанией переходят лидеры с чеками 70 тысяч долларов. А, ты, а вы, вы это говорите в присутствии всех или да, я лично? всех. Ах ты! Да, мы, ну, мы, да. Мы, мы как бы обсуждаем, кто к нам идет ага, на бранч, ага. и мы знаем примерно, у кого может быть какие боли, и мы можем чуть-чуть эту тему, допустим, если придут девчонки просто не сетевого, и мне интересно там, кто откуда пришел, кто, кто такой лидер, вот это мастера, хорошо. Там кто... То есть получается, люди, которые заявляют, что придут да, на бранч, да. это люди, которые чьи, по крайней мере, аккаунты в инсте вы видите, да. и вы мы, просматриваете мы работаем, зар, да. заранее просматриваете, да. кто чем дышит, да. и понимаете, да. ага, окей, с этим человеком можно да, вот так, да, да, так. Допустим, я, допустим, анализ аудитории есть. Да, по-любому он есть. Я даже больше скажу, у меня очень классно сыграли эти бранчи, потому что за мной очень долго следили девчонки, с которыми я дружу даже. Угу. И они не брали никак продукт, и я знала, что у них есть какие-то проблемы, они, может, не услышали меня. Но именно после бранча они... Услышали вот эту информацию, посмотрели на всех прекрасных людей, которые сидят уже на продукте давно, допустим, mm -hmm. потому что приходят девчонки, которые уже пьют продукт mm -hmm. и ведут с собой еще девчонок. Хорошо. И давай будем э, заканчивать. Mm -hmm, У нас голоса, да. ребята обед. Да. Я держу человека. Мы оба сидим, слюни глотаем, Мне да. хочется. <laughs> Смотри. Как вы переходите из одного бранча в другой? Я имею в виду, вот хорошо, пришло 20 человек, да. вы их обработали. Ну, удалось это. Для меня реально еще феноменальный результат, стопроцентный заказ продукции. Как часто вы бранчи делаете? Раз в месяц. Если на эти бранчи заявляется... Девушка говорит, а я еще хочу прийти. А, а, ну, на... мы как бы, смотрите, если это партнер ваш потенциальный, а, да. А если потребитель, приведи с собой еще. Да. Я понял. То есть, просто посидеть еще раз, ну как бы места у нас ограничены. Мы прям Да продаем. Я, хотел, я хотел спросить: то есть, а это платный бранч? Мы сделали. Вот мы сделали эксперимент. Последний бранч сделали платный, и самое больше людей пришло. Это раз и во втором. Но цена, я вам скажу, это мы не зарабатываем. Мы вообще не зарабатываем. Мы просто на этот на эту цену купили больше продукта. Которые люди попробовали. Да, да. Мы да просто это у нас нет смысла да. именно там заработать на этом. Нет. Мы чисто, чтобы эти, этими деньгами рассчитаться за продукт. Да. А, хорошо. И, а, окей, окей, окей. Итак, то есть 20 человек. А как вы набираете новую аудиторию? Пишем. Либо контент. Ну, допустим, мы по-любому старитейл. О ага. том, что у нас готовится бранч перед сторитейлом мы подготавливаем публику мы во время бранча делаем контент стори тоже и говорим что следующий бранч скоро бронируйте места а вообще очень классно работает опять же работа напрямую писать человеку потому что многие опять вот так вот листают Инстаграм и могут просто не увидеть информацию то есть ты заходишь тебе понравилась девушка там да симпатичная. Да. Да. Привет, привет, Алена. Да. Вы знаете, мы организуем beauty бранч. Да, да. рассказываем а... программу. Вот приходите, есть возможность. Человек пишет, надо подумать. Пишем. Э, долго не думайте, места ограничены. Окей. Ну да. все, спасибо. Да, да. Ты просто молодец. Спасибо тебе большое. Это вообще. Еще и офицер, но просто. Бывший. Ну бывших не бывает на